Уважаемые абитуриенты, я рад приветствовать вас. Я еще раз хотел бы представиться. Меня зовут Аитов Валерий Факилевич. Я руководитель программы «Современные технологии обучения иностранным языкам». Это несколько слов о программе. Было бы, наверное, вам интересно узнать. У нас в программе несколько модулей. Она построена по современным технологиям, по современному дизайну. И у нас в этой программе несколько технологий, несколько модулей. Модуль универсальной подготовки и модуль общепедагогической подготовки. Это те модули, которые будут проходиться, изучаться на всех программах магистратуры. И чем наша программа будет отличаться от других, у нас есть модуль профильной подготовки, где будут изучаться уже конкретно современные подходы к иноязычному образованию, информационно-коммуникационные технологии, затем проектная деятельность, практикум по культуре речевого общения. Кстати, следует сказать, что у нас будет два иностранных языка. Первый иностранный язык – это ваш язык, который вы изучали, и второй иностранный язык будет по вашему выбору, либо французский, либо немецкий. И все также будут проходить курс по обучению русскому языку как иностранному. Далее у нас будут элективные дисциплины. Это современные образовательные технологии, текстовые технологии, геймификация, современные медиатехнологии, ономастика. То есть те дисциплины, которые у нас обозначены в программе. Это язык и межкультурная коммуникация, лингвистические и методические аспекты взаимодействия языков. На сдачу экзамена дается только одна попытка. Это я уже подхожу к той процедуре, которая будет ожидать вас завтра. Это сложная процедура. Только одна попытка, я повторяю. Доступ к экзамену открыт с 10 часов до 15, то есть до 3 часов дня. В этот период необходимо зайти в систему. Самое позднее время входа в систему – это 14 часов, то есть 2 часа. После входа начнется отсчет времени. Это стандартно 1 час, за исключением некоторых предметов. Пересдача здесь не предусмотрена. Мне бы хотелось сказать, что у нас достаточно много заявлений. На сегодняшний момент у нас уже 38 заявлений. А, как известно, у нас всего 15 мест. Поэтому я обращаю ваше внимание на подготовку, на серьезную подготовку к экзамену. Экзамен, уже было сказано, и вы знаете, будет проходить в форме зачета. Несколько о тех моментах, которые вам предстоит пройти, я скажу чуть позже. Итак, кто у нас представлен в нашем списке? Это представители, у нас 15 выпускников с нашего вуза, то есть с Башкирского государственного педагогического университета. Вторая группа, такая наиболее многочисленная, это Башкирский государственный университет. 9 человек, 9 абитуриентов. Мы очень рады, что наш соседний регион, наша соседняя братская республика, Республика Татарстан, также принимает участие из Татарстана у нас 4 абитуриента. Есть несколько абитуриентов с УГАЭС, УГНТУ, с Баишев университета, это Республика Казахстан, Высшая школа экономики 1 человек и Аграрный университет. То есть вы видите, что абитуриенты представлены практически всеми регионами Российской Федерации.
Несколько слов хотелось бы теперь остановиться, вернее, несколько достаточно внимания я сейчас уделю тем вопросам, которые у нас будут. Было уже сказано, что у нас будет два раздела. Это раздел «Язык и межкультурная коммуникация» и лингвистические и методические аспекты взаимодействия языков. Это первый раздел. И непосредственно уже методические вопросы, которые будут связаны с нашим профилем. А наш профиль – это профиль, имеется в виду профиль методика, современные технологии и методы обучения иностранным языкам. Что у нас, какие вопросы будут? Обратите внимание, что некоторые вопросы, так как у нас в связи со спецификой нашей формы приема, у нас будут очень конкретные вопросы, и нужно будет найти ответы на эти вопросы. Здесь, как в передаче, наверное, «Что, где, когда», не столько фактологическое знание, сколько нужно будет примерно сопоставить с тем периодом развития методической науки и уже взять те конкретные даты. Или у нас будут конкретные имена. Нужно будет найти то конкретное имя, которое внесло имя того человека, который внес определенный вклад в развитие методической науки. Ну, я вот, например, дам такой пример. В каком году было введено понятие межкультурная коммуникация? И даются на выбор несколько цифр. Это 1864, 1950, 1943. Вы должны логически помыслить, и нам нужны вот именно люди думающие, которые могли бы дать конкретную дату, которая соответствует. Естественно, даже если вы будете готовиться, и все даты вы не запомните, еще раз я прошу вас просто подумать. Или, например, кто ввел понятие межкультурная коммуникация? И даны имена такие. Рон Хаббард, Фердинанд де Сосюр и Эдвард Холл. Тоже вам нужно будет подумать. Но для этого, я думаю, что вы прочитали достаточно много и ознакомились с тем материалом, который связан вот как раз с межкультурной коммуникацией и с лингвистическими концепциями. Поэтому одно из имен вам, конечно, сразу же всплывет в памяти. Далее. Какую литературу использовать? Естественно, литература должна быть, как я уже на предыдущей говорил консультации, ту литературу, которую вы проходили в курсе методики преподавания и обучения, но у нас упор делаем на межкультурную коммуникацию. Это вот самое основное. И на взаимодействие языков. Это вот у нас представители кафедры русского языка, вернее, кафедры татарского языка и литературы дают вот эти вопросы, и они тоже будут представлять вот тот блок информации, который необходим любому лингвисту, любому методисту. А также кафедра романо-германского языкознания и филологии. В основном это связано с ономастикой и другими вопросами, которые имеют лингвистический такой характер. То, какую литературу следует изучать по методике, по разделу методика, это, естественно, общий курс методики. У нас прекрасная книга была издана и опубликована. Это Флюра Шамилевна Мустафина. Но упор, я уже сразу скажу, больше делаем на современные технологии. К ним следует отнести коммуникативный метод. Флюра Шамилевна, к сожалению, ее уже нет с нами. Она
очень много внимания уделила вот этой теме, именно коммуникативный метод, коммуникативный подход. И очень часто упоминается имя Ефима Израильевича Пассова, который был одним из основоположников именно в России и в Советском Союзе вот этого коммуникативного метода. Затем очень много внимания вам следует уделить проектному подходу. Проектный подход – это тот подход, который пришел к нам, наверное, из западной методики, из Запада. Это Project Technology. Но в начале, в основе лежит Дьюи, Килпатрик, и он был, наверное, впервые обозначен как подход в начале 20 века в Соединенных Штатах Америки. Тоже мы по некоторым вопросам я пробегусь, но вот я обращаю внимание на те темы, которые будут во втором разделе. Второй раздел – это методический раздел современной технологии. Затем очень много вопросов будет по проблемному подходу. Проблемный подход, то есть это тот подход, в котором используется не память, а больше мышление. И человек, любой, либо студент, либо школьник, он старается сам найти определенный материал, и затем вот этот материал он уже использует в своей практике в качестве какого-то определенного продукта, осязаемого продукта. Здесь представителями вот этого подхода и разработчиками была Полот, Елена Семеновна Полот, затем вот школа, представители школы, которые представляет как раз Елена Семеновна Полот. И проблемный подход, очень много было сделано Еленой Витальевной Ковалевской. Елена Витальевна Ковалевская, она посвятила свое исследование сначала кандидатское, потом докторское исследование именно проблемному подходу. Проблемный подход, вот это тот подход, на который следует обратить внимание вам тоже. К современным технологиям, к сожалению, это уже далеко не современные, но они сейчас находят применение. Это использование резервных возможностей личности. Сначала этим занимался в форме сугестопедии Георгий Лозанов, болгарский методист. Потом последователи были в России. Это Галина Владимировна Китай-Городская. И тоже достаточно много вопросов будет по этому методу. И несколько вопросов будет из тех отраслей, которые вообще относятся к общеметодическим. Ну, давайте сейчас конкретно я остановлюсь на некоторых вопросах, чтобы вам... Они примерные вопросы. Это не значит, что вот у нас программа отдельная, но я хотел бы остановиться на некоторых вопросах, которые могут быть включены в завтрашний экзамен. Я уже сказал или нет, у нас оцениваться... У нас здесь будет два варианта. В каждом варианте будет по 30 вопросов. И результат вступительного экзамена будет оцениваться по 100-бальной системе, по 100-бальной шкале. И я уже говорил о времени проведения вступительного испытания. А продолжительность это 60 минут в любое время с 10 до 3. И сейчас мы остановимся, после того, как я еще парочку слов скажу. Мне прислали 9 человек
портфолио свой. Естественно, результаты вашего портфолио также будут иметь определенное значение и определенную роль играть в том, вы будете зачислены или нет. Потому что нас в первую очередь интересуют люди мыслящие, люди, которые хотят совершенствоваться, которые уже имеют какой-то определенный задел, то есть работают в этой области, чтобы вы были не новички. Мы будем заниматься вопросами исследования, научного исследования, поэтому хотелось бы, чтобы вот все, что было уже сделано, было каким-то образом отмечено или имелось в вашем портфолио. То есть в портфолио вам следует внести все имеющиеся названия, ссылки, публикаций, которые уже были сделаны. Это могут быть даже курсовые работы, если они находятся в архиве, и если они какую-то роль определенную сыграли, и если они соответствуют тематике нашей программы. Это могут быть статьи, это может быть и ваша выпускная квалификационная работа, которая тоже в этом русле была написана. То есть я говорю не совсем правильно, не написано, а зафиксированы, что ли, анализы или результаты ваших исследований в рамках вашей выпускной квалификационной работы. Здесь могут быть любые статьи, которые вы опубликовали. Это может быть статьи, которые вошли в индекс российского цитирования, в e-library, электронную библиотеку, и, может быть, имеют какой-то определенный индекс. И здесь, естественно, если у вас есть публикации в изданиях, которые рекомендованы ВАК, Высшей аттестационной комиссией. Ну и если, может быть, у кого-то даже есть определенные публикации, есть некоторые публикации в Scopus или Web of Science. Все здесь отметить, естественно, саму работу не нужно, а только название и полные данные об этой работе. Где ее можно найти? Где ее можно найти и каким образом можно ознакомиться с текстом этой работы. Далее. Все сертификаты о повышении квалификации, повышении вашей квалификации, сертификаты очень много. Вот из тех, кто уже прислал документы, я увидел, что кто-то прошел курсы, даже курсы международные, может быть, курсы, которые были просто повышение квалификации. Это все для нас будет иметь достаточно важное значение. Также все благодарности, которые связаны вот, с нашим профилем, то есть современные технологии. Благодарности от, скажем, дирекции школы, если вы уже действующий учитель. Может быть, вы принимали участие в каких-то семинарах, в каких-то в качестве организатора каких-то конференций. Все, что касается вот именно современных технологий, иноязычного образования, все вы можете поместить в электронном виде в ваш портфолио. Ваш портфолио. Вот это у нас еще планировалась одна форма аттестации, это собеседование. Но я посоветовался и, вернее, получил информацию, что это у нас вряд ли возможно будет технически, поэтому собеседование у нас уже мы будем проводить при личной встрече. Поэтому собеседования у нас не будет. Итак, на некоторые вопросы я хотел бы обратить ваше внимание. Вот такие вопросы вполне возможно будут. Как называется правило, регулирующее человеческое поведение? Это нормы, договоренности,
условности. Вам надо будет правильный ответ продумать. Я сейчас назову только некоторые вопросы, поэтому вы возьмите ручки и запишите, чтобы найти ответы вот на эти вопросы. То есть найти правильный вариант. Я не буду торопиться. Все вопросы, естественно, не могу сказать, но чтобы вы имели представление о тех вопросах, которые будут ожидать вас завтра. Итак, один из вопросов – это к безэквивалентной лексике относят имена собственные, имена нарицательные, числительные. Вот из этого вам нужно будет выбрать, вернее, правильный ответ. Что такое безэквивалентная лексика? То есть это лексика, которая в одной культуре не имеет своего эквивалента. Далее. Личная коммуникация в организации называется формальной, неформальной, особенной. Надо будет правильный вариант найти. То же, что лингвистика, и даны варианты: морфология, стилистика, графика, языкознание. Какой будет правильный ответ? Подумайте. Наука, изучающая общие универсальные законы языка, это возможен вариант прикладная лингвистика, компьютерная лингвистика, частное языкознание, общее языкознание. Вам нужно будет дать правильный ответ. Назовите самый употребляемый язык. Это может быть выбран один из следующих вариантов: китайский, французский, английский, немецкий. Вот к этому вопросу есть два подхода. Самый употребляемый. Есть такое понятие самый распространенный, или общеизвестный, или самый, который используется, знают все. Это один вариант будет. Но самый употребляемый вы должны принять во внимание то количество людей, на котором, которые используют этот язык в качестве средства межкультурной коммуникации. К числу мертвых относятся все языки в следующем ряду. Значит, и дан определенный ряд. Вам тоже нужно будет дать ответ. Но это несложный вопрос, я даже не буду здесь его знакомить вас с возможным таким вариантом. Для флективных языков характерно и следующие варианты: многозначность аффиксов, отсутствие суффиксов, однозначность аффиксов. Первый случай была многозначность, здесь однозначность. И наличие префиксов. Вот вам нужно будет правильный вариант найти. Категория времени наклонения лица выражается в формах слова, глагола, предлога, союза. Где может выражаться категория времени наклонения? Естественно, это у нас один из вариантов. Я даже не буду говорить, но кто с языкознанием знаком, он сразу может ответить на этот вопрос. Ось времени, обозначающая одновременность, это континуум, синхрония, время, темпоральность. Есть и вопросы по персоналиям. Например, марксистская теория происхождения языка связана с именем Энгельса, Ленина, Сталина, Маркса. Ну, это уже вопрос к легким относится, да? Если мы иногда смотрим передачу «Как стать миллионером». Единица, в которой объединяется звук и мысль, это слово, морфема, словосочетание, предложение, мысль.
тоже подумайте. Это все вот в пределах 60 минут вам нужно будет продумать и выбрать правильный вариант. Это был первый раздел «Лингвистика» и лингвистические и методические аспекты взаимодействия языков. И вот сейчас мы подходим уже ко второму разделу. Это современные технологии обучения иностранным языкам и некоторые общие методические вопросы. Как уже было сказано, здесь в основном рассматриваются вопросы, связанные с коммуникативным подходом, с проектной технологией, с проблемным обучением и так далее. Итак, что является стержнем коммуникативного метода, его доминирующей идеей, цементирующей, интегрирующей все входящие в него принципы? Это может быть коммуникативность, это может быть устное опережение, это может быть решение речевой задачи. Вот здесь подумайте, что есть коммуникативность. И вот у нас есть такое понятие коммуникативная компетенция. То есть компетенция – это способность осуществлять речевое взаимодействие. В основе любого коммуникативного взаимодействия лежит как раз решение речевой задачи. То есть что нужно? Каждый человек, когда он не говорит бессмысленные фразы. Он всегда, перед ним стоит какая-то речевая задача. Он хочет что-то рассказать, то есть поделиться. Он хочет получить какую-то информацию. Он хочет, предположим, убедить кого-то в чем-то. Может похвалить, осудить и так далее. То есть вот эти прагматические какие-то направленности, они лежат в основе речевой задачи. Поэтому здесь я вам подсказываю, конечно, будет в основе коммуникативности лежит решение речевой задачи. Далее, некоторые вопросы. Вот посмотрите, есть такой, выберите правильный ответ. Учащийся решает проблемы речемыслительной задачи при, подумайте, повторении за учителем, воспроизведении выученного материала наизусть и при выполнении речевых упражнений. Но раз речевые упражнения – это речевая задача, то есть мы говорим о той задаче, о той цели, о той интенции, которая стоит, которая есть у говорящего. Значит, здесь у нас будет обязательно, конечно же, речемыслительное в том случае, когда мы хотим что-то сказать. То есть решаем речевую задачу или выполняем речевые упражнения. Некоторые вопросы, или, вернее, правильнее будет сказать, некоторые задания имеют 2 и более ответа, правильных ответа. То есть, если вы видите, например, какие компоненты коммуникативной компетенции есть, там представлены различные аспекты этой коммуникативной компетенции. Там может быть не один правильный вариант, может быть даже не 2, я даже не буду говорить сколько. Для этого вам надо знать компоненты коммуникативной компетенции. Шейлс – это посмотрите, составные части коммуникативной компетенции. И вы увидите, и вам ответ будет уже ясен. Где и когда, вот об этом я уже говорил, возник метод проектов. В США в начале 20 века, в России в начале 21 века, в Болгарии в середине 20 века. Ответ я уже произнес до этого. Пожалуйста, если вы мыслящие люди, то вы сможете уже дать правильный ответ. Теперь у нас встречаются вопросы, которые имеют такую направленность конкретную по персонале. Кто разработал научные основы проектной методики? Елена Семеновна Полот, Елена Петровна Соловова
Джон Дьюи. Тоже правильный ответ вам нужно будет выбрать. Очень интересные вопросы, которые связаны с сугестопедическим методом. То есть Григорий Лозанов, который дал основу или дал начало этому методу. И тут у меня ответы уже, естественно, нужно правильный ответ дать. Значит, Пасов, Китай-Городская, Лозанов. Кто? Вы должны подумать. Затем продолжателем в России сугестопедического метода была Галина Владимировна, Галина Александровна, простите, Галина Александровна Китай-Городская. И здесь определенные даны такое достаточно пространное предложение. Отличительной чертой сугестопедического метода обучения является раскрытие резервов чего? Повышение интеллектуальной активности учащихся, использование того-то, элементов йоги, медитации, релаксации. Это дано определение в словаре методическом Колесниковой и Долгиной. Значит, что там? И три пары у нас даны вариантов, на которые вам нужно будет ответить. Так, и далее. Вот по проблемному подходу, по проектному подходу у нас будут даны несколько вопросов. И теперь вопросы чисто методические или общеметодические. Например, умение планировать свою работу – это общеучебные умения, речевые умения, специальные учебные умения или учебно-познавательные умения. Выбрать правильный ответ. Многие вопросы, они очень схожи. И здесь мы можем видеть ответы. Вот, предположим, 4 или 3 ответа, они одинаковые, но они относятся именно к тому заданию, и вы должны соотнести адекватность ответа с заданием. Вот такие особенности. Я уже сказал, что это примерно вот такие вопросы и будут. Поэтому я вас попросил бы подготовить еще раз вот такой раздел, как и язык и межкультурная коммуникация, лингвистические и методические аспекты взаимодействия языков. Это первый раздел, я обобщаю. И второй раздел – это именно методика, современные технологии обучения иностранным языкам и общие методические вопросы. Это, обращаю внимание, на коммуникативный подход, на проектный подход, на проблемный подход и на раскрытие резервных возможностей личности. Все, что связано с сугестопедией и учением концепции Китай-Городской. Вот все, что я хотел сказать, я сказал. Пожалуйста, если будут вопросы, пожалуйста, задавайте, я постараюсь на них ответить. Угу. Здравствуйте. Для тех, первое, для тех, кто сдает экзамен на направление английский язык в современном образовательном процессе, также будут... Нет, там совсем будут другие вопросы. Это совсем другая кафедра, поэтому я не знаю, какие там будут вопросы, но знаю наверняка, что таких вопросов там не будет. Потому что это вопросы у нас специфические, и наша цель снабдить вас или вооружить вас теми технологиями, которые были бы очень полезны вам при работе в каких-то образовательных учреждениях. Это может быть школа, детский сад, какие-то образовательные дополнительные учреждения, ну и самое главное в ВУЗ. И я думаю, что многие из вас будут работать в ВУЗе. Пожалуйста, еще какие будут вопросы? Так, вопросов я вижу, что нет. Очень. Пожалуйста,
здесь зарегистрировались? Сколько человек присутствует? Может быть, никого и нет. Так. Анастасия Корнилова, здравствуйте. Вы говорили, что будет еще интервью с нами на иностранном языке. Еще неизвестно, когда оно будет. Но уже было сказано, я в самом начале сказал, что, видимо, интервью и собеседования у нас не будет. Поэтому самым важным и решающим будет как раз выполнение ваших или сдача вашего экзамена в форме теста и также ваши портфолио, то есть ваши достижения, благодарности, ваши публикации. Так, вопросов нет. Ну, я думаю, что достаточно подробно я все осветил. И давайте еще, вот я дам, наверное, вам 5 минут. Подумайте, есть у вас вопрос? Может быть, вы не знаете, как задать вопрос. Есть у нас чат, и в этом чате вы просто должны набрать этот вопрос. В крайнем случае, вы можете мне, и об этом я уже сказал, ну, вопрос в такой личной форме вы можете задать. Но это тоже не приветствуется. Но я жду ваше портфолио. Если у вас есть портфолио, значит, вы будете в более преимущественном положении, если у вас есть портфолио, но если оно не просто формально. Вот некоторые мне прислали портфолио, у некоторых портфолио там 23 страницы. Это, конечно, многовато, но зато я уже вижу, что было сделано в этой области тем или иным человеком. Поэтому портфолио достаточно будет указать, но пусть будет больше, но не забывайте, у нас сегодня время, наверное, осталось ровно сутки до экзамена, поэтому жду ваше портфолио. Хотя я не говорю, что это прямо-таки обязательно. Но если вы хотите получить какие-то преференции, пожалуйста. Так, поступил вопрос. Я работаю в школе учителем татарского языка и литературы. Нагрузки нет. Академию закончила 15 лет назад. Сейчас администрация школы просит перейти на русский язык и литературу. Альфия, ну, я на этот вопрос вам могу как ответить. Наша специфика все-таки иностранный язык, и мы обучаем вас и даем возможность приобрести вот эти технологии, разработать совместно технологии по иноязычному образованию, то есть по обучению английскому и второму языку. По поводу иностранного другого, то есть по поводу русского языка, пожалуйста, у нас тоже будет, но это в том случае, если вы будете, предположим, преподавать русский язык за рубежом. То есть вы будете знакомиться с методикой обучения русскому языку, ну, может быть, не за рубежом, здесь, но вы обучаете иностранцев или тех людей, для которых русский язык не является родным. Поэтому здесь вот сможем мы вам помочь или нет, я даже не знаю, Альфия. Так, жду вопросы. Ну, пока вы готовите вопросы, мне бы хотелось еще раз сказать о тех кафедрах, которые будут проводить занятия. Это кафедра, во-первых, наша кафедра методики преподавания иностранных языков и второго иностранного языка, заведующий кафедрой ваш покорный слуга Аитов Валерий Факилевич, доктор педагогических наук, профессор кафедры. Затем кафедра
общего языкознания. Здесь в основном будут работать преподаватели, читать очень интересные лекции, которые и практические занятия по преподаванию русского языка как иностранного. Заведующий кафедрой Кудинова Гульнара Франгелевна. Так, Альфия повторяет уже, вернее, еще с одним вопросом. Ваш профиль мне подходит или другой профиль, связанный с русским языком и литературой, надо было выбрать? Ну, сейчас менять я уже не знаю, как вы сможете поменять. Уже, по-моему, были какие-то сроки, и поэтому, если мы вас устраиваем, то давайте будем вместе постигать секреты обучения иностранному языку школьников, студентов, ну и также русскому языку тех, для кого русский не является родным. Следующая кафедра, которая тоже определенный вклад внесла, это кафедра романо-германского языкознания и филологии. В основном здесь преподаватели будут рассматривать вопросы языкознания, топонимики, ономастики и также второй иностранный язык – это немецкий язык. Руководитель, заведующий кафедрой, доктор филологических наук Татьяна Александровна Буркова. И еще одна кафедра. Ага, ну здесь у нас поступил вопрос, поэтому я отвечаю на вопрос Насти. Можете сказать, сколько дней в неделю будут проводиться занятия? Обычно у нас занятия проводятся 3 раза в неделю. Наша кафедра, кафедра иностранных языков и второго иностранного языка, тоже работает как бы через день. Поэтому в какие дни будут, я не знаю, но у нас так второй профиль. Многие студенты получают второй профиль. И вот магистратура занимается также в один из дней. Либо понедельник, среда, пятница, либо вторник, четверг, суббота. Пока расписания еще нет, поэтому мы несколько позже можем уже об этом сообщить. 3 раза в неделю. Так, Альфия здесь. Хорошо. Хорошо, что вы здесь, Альфия. Так, и 4-я кафедра, которая совместно с нашей кафедрой вот, подготовили эту программу, это кафедра татарского языка и литературы. Ну, может быть, вас смутило, что татарского языка и литературы. Дело в том, что руководитель и заведующий кафедрой Насипов Илшат Сахиатулович, у них один из профилей это татарский язык и английский язык. И вот как раз благодаря Илшат Сахиатуловичу у нас есть несколько абитуриентов с Казанского федерального университета. То есть здесь имеется в виду вот, кафедра татарского языка и литературы, они параллельно, как в качестве второго профиля, берут такое направление татарский язык и английский язык. Так, пожалуйста, еще какие будут вопросы? Ну, давайте, у нас осталось 3 минуты. 3 минуты. За 3 минуты, если вопросов не будет. Ну, я еще раз напоминаю, что мы должны с вами получить... Простите, пожалуйста, это не ковид, это просто простуда. Вы должны получить логин и пароль и войти завтра
в 10 часов, с 10 до 14 часов, и в течение 60 минут вы должны выполнить все задания, которые у нас будут. Обязательно по 100-бальной системе это все будет оцениваться, и выигрывают или получают возможность обучаться в нашей магистратуре. Это достаточно уникальная магистратура, об этом говорит и количество поступивших заявлений, пока электронных. Поэтому уникальная будет у нас магистерская программа, и вы получаете возможность обучаться в ней, но будут только те, кто наберет максимальное количество баллов. Так, мне здесь звонят. Итак, на этом мы, наверное, будем завершать. Возможно, да? Если больше нет вопросов, спасибо за внимание. Пожалуйста, хотелось бы получить от вас портфолио и вам пожелать ни пуха, ни пера. До свидания.